Дорогие друзья, уважаемые радиослушатели и телезрители, здравствуйте! Вашему вниманию в прямом эфире программа «Якутск сегодня». У микрофона с вами я, редактор Вета Вишнякова. Наши режиссеры Ольга Степанова, Максим Владимиров, а в нашей студии гости, которых я рада представить. В нашей студии сегодня ректор Малой академии наук Республики Саха-Якутия Василий Павлов. Василий Климович, здравствуйте. Добрый день. Как всегда, счастлива, не просто рада, а счастлива вас видеть, и всегда рада, что вы приходите в хорошем настроении и улыбаетесь. Спасибо вам большое за это. Также в нашей студии сегодня Тимур Илларионов, педагог дополнительного образования Малой академии наук Республики Саха-Якутия. Тимур, здравствуйте. Здравствуйте. В нашей студии сегодня Кирилл Потапов, ученик 8 класса технического лицея города Якутска. Кирилл, здравствуйте. Здравствуйте. И в нашей студии Иван Сивцев, ученик 9 класса Якутского городского лицея. Иван, добрый день. Здравствуйте. Спасибо, что вы пришли сегодня в нашу студию. Я думаю, эфир будет интересным. Мы будем говорить о космосе, что может быть еще загадочнее и интереснее. Мы выходим в преддверии Дня космонавтики, он будет завтра, 12 апреля, и вы все космические люди, имеете отношение к теме космос, потому что вы все являетесь участниками проекта «Космомания». Что это за проект? Расскажите. Да, я могу это рассказать. Малая академия наук имеет очень интересные научные направления. Одно из самых важных направлений – это направление по изучению ближайшего космоса. Здесь уже много интересных научных проектов вовлекается в это дело, особенно космическая инженерия. Также ДЗЗ – это дистанционное зондирование Земли и другие интересные технологии, которые сопряжены с научной деятельностью, которые сейчас активно занимаются наши юные исследователи, члены Малой академии наук. На самом-то деле работа очень высокого уровня, это уровень вузовский, студенческий, даже можно сказать, что такие известные университеты, как Гарвард, там, MIT, прочее, тоже занимаются такими же проектами, такого же уровня и класса, какими занимаются наши исследователи в Малой академии наук. Вот как раз ребята здесь провели у нас очень интересную 4-ю космическую инженерную профильную смену, в котором участвовали дети из различных исследователей, юные из различных районов нашей республики. В прошлом году у нас были и иностранные дети из Гонконга. В этом году у нас уже 2-й раз мы запустили стратосферный зонд. На самом-то деле изучение космоса — это очень древняя задача, которая еще началась с древних греков. Анаксагор Великий, который 25 веков тому назад жил, он как раз и был первым исследователем, который сказал, что ближайший космос на самом-то деле не является стеклянной сферой, которая находится в тысячах стадий от Земли, как думали тогда древние люди, и звезды не прикреплены на этом стеклянном небосклоне, да, так сказать, а является на самом-то деле большими, огромными, раскаленными, как он считал, камнями сферической формы, которые даже не летают, да, так сказать, а на самом-то деле движутся в абсолютной круговерти, которая происходит в Вселенной. И вот на самом-то деле такие интересные взгляды были еще 25 веков назад, а сейчас наши школьники занимаются ближним космосом, запускают, создают свои малые космические аппараты, которые могут они сегодня рассказать, чем они занимались, как они вышли до этого состояния, да, так сказать. Это будет очень интересно, я думаю. Это настоящий космос, вот уровень таких познаний, да, и такой интерес. Я рада послушать, наверное, мы Тимуру дадим слово, только микрофон нужно будет вот как-то делить на двоих, двинуть сначала. Тимуру чуть поближе можно. Спасибо. Так, у нас висит грандиозный проект запуск первого малого космического аппарата Якутии. То есть у нас у Якутии появится свой первый настоящий спутник, который будет летать в космосе. Запуск пока планируется на конец июля 2025 года. И у нас там, конечно, бывают форс-мажоры, постоянные переносы, так что ждем и надеемся. То есть это вообще никогда не было в Якутии? Это прям первый раз? Да, прям первый настоящий спутник. Так мы стоим прям на пороге. На пороге. Исторического события. Да. Вот это да. И спутник, он будет иметь образовательную ценность. Там установлен какой-то ряд датчиков, сенсилляционные, магнитометры и иные датчики солнечной активности, например. И то есть мы приобретали сам космический аппарат, то есть расскажу тайну, так скажем, то есть аппарат не полностью нами сделан, а сделана именно полезная нагрузка, то есть
то, что вкладывает смысл в сам аппарат. То есть сам аппарат можно запустить в космос, и он будет просто там летать и пищать. Ничего полезного. И вот именно вот полезная нагрузка, она вкладывает смысл, то есть за какую-то задачу дает этому аппарату. И он имеет образовательную ценность, как я говорил. На нем будет установлены несколько, ну то есть, насколько я помню, 12 микроконтроллеров, на которые школьники со всей республики или потенциально даже с России смогут загружать свой программный код и работать с датчиками на борту и делать различные анализы. То есть вот такой у нас цель. Это образовательный проект большой. Дело в том, что дети дистанционно, различные классы, которых мы, проектные наши, имеется в виду партнерские школы, в том числе, кстати, будут и иностранные у нас, гонконгские дети подключаться к этому, да, и другие могут, да, со всего мира на самом-то деле, потому что мы считаем, что этот проект открытый, потому что космос — это наша совместная лаборатория, да, всего через мира. Космос международное общение. Да, совершенно верно, да. Даже вот то, что все что угодно может происходить в мире, но космос остается местом, где люди приближаются друг с другом, да, со всех разных стран, могут заниматься общим делом коллаборативно, да. И самое главное, вот эти классы, они могут создавать здесь свои программы, манипулировать отсюда, прямо с нашей Малой академии наук мы можем отправлять туда, прямо в космос, на наш малый космический аппарат, программы небольшие, которые могут, значит, влиять на движение и на ориентацию, скажем, вот этого малого космического аппарата. И это будет очень интересно в плане того, что вот, например, Кирилл занимается программированием. Скажите, да, так сказать, интересные вещи про то, как сложно программировать, например, малый космический аппарат. Мне кажется, что это достаточно трудная задача, так как она имеет большое количество нюансов, недосказанностей и тонкостей. Я пришел к этому с того, что меня в детстве отдали родители на программирование, и пошла-поехала. Сейчас я знаю несколько языков. Собственно, я программировал Стратостат, запущенный на проектной смене Космомания. Я не спал 2 ночи, чтобы все успеть, потому что работы было очень много. Но я рад, что мы успели. Кирилл, боже мой, какие у вас всегда приходят умные дети. Да. Мне хочется как-то вот в разговор, но не могу. И у меня только вопрос, а что изменится вот в вашей жизни после того, как вы этот спутник, да, запустите, в науке вообще? Ну, может быть, мой вопрос не очень актуален, поэтому вы расскажите о том, о чем вы считаете интересным будет услышать. Ну, вот Иван может у нас рассказать, да, так сказать, вот какие данные были получены как раз при запуске нашего стратосферного зонда. Зонд взлетел на расстоянии ближнего космоса, где полная такая почти что достигается разряженность воздуха, вакуум, да, и уже получены данные. Скажите, да, какие данные мы получили? Да, у нас, получается, стратостат поднялся до высоты около 26,5 тысяч метров, и уже вот на такой высоте у нас очень сильно меняются показатели температуры, влажности. То есть у нас где-то на высоте 11 тысяч метров у нас температура опустилась до минус 60 градусов, упало очень сильно давление. То есть мы исследовали также еще и влажность. Вот, например, Стратостат у нас зафиксировал, получается, слои облакообразования, то есть мы получили данные, о каких видах облаков у нас были в этот день. Также у нас был датчик радиации, и видно то, что очень сильно рос радиационный фон с повышением высоты, так как уменьшается слой атмосферы, которым взаимодействует солнечное излучение. То есть очень много разных показателей, которые позволяют исследовать ближний космос, то есть нижние слои стратосферы, исследовать, в каком состоянии находится вот именно атмосфера над Якутией. Да, вот, например, еще качество воздуха у нас анализировалось, то есть, вот в пределах нормы у нас качество, но все-таки большая концентрация у нас частиц около 2,5 микрометров, то есть у нас качество, так себе. Так себе, да. Вы тогда можете какие-то прогнозы делать на ближайшее будущее относительно атмосферного давления, да? Там самое интересное, да, заключается в том, что вот как раз ребята показали, да, своими исследованиями, что уровень радиации очень высокий. Да, так сказать. Если подняться свыше 16 километров, например, да, так сказать, это уже конкретно на грани, да, так сказать, вот возможности, которые может человек, если честно, выдержать, да, так сказать, в открытом состоянии. Поэтому космос на самом-то деле очень опасное, да, на самом-то деле, значит, мероприятие, да, космические исследования, да, потому что и открытые формы, да, так сказать, очень сильная радиация и прочее, да, так сказать, мы это все увидели, да, воочию, как раз вот изучая то, что
происходит буквально в 30 километрах от нас, да. То есть, если посмотреть наверх, то 30 километров это уже космос начинается, да. Настолько Земля окружена такой маленькой оболочкой, которая сохраняет жизнь. Вот отсюда, например, до нашей академии примерно тоже вот расстояние, да, так сказать, 30 километров. И представляете, да, так сказать, вот это маленькое расстояние и есть наша вся защита, да, на какой хрупкой земле мы живем, да, так сказать. Вот мы абсолютно можем быть подвержены невероятным волнам, значит, космических лучей и прочее, особенно солнечных ветров, да, так сказать, которые происходят. То есть на самом-то деле мы должны дорожить каждой, как говорится, секундой, минутой жизни на этой планете, потому что она на самом-то деле очень таком хрупком состоянии, если честно сказать, да, так сказать, это как бы плюс-минус, да, так сказать, она либо есть, либо нет, но плане не того, что этим нужно опасаться, но такая ситуация, да, так сказать, и мы это исследуем, и самое интересное, да, так сказать, вот данные, которые получены, тропосферные, да, и прочее, они очень интересны, и, например, температура, вот ребята показали, да, поднимается там спускается до минус 64, потом наверху она начинает подниматься. Так же ведь, да, вы обнаружили это. И это означает, что там наверху инфракрасное излучение очень сильное, да, и температура, наоборот, повышается после 16-17 километров. Вы так увлеченно об этом рассказываете. Вот, Кирилл, а что вы такое самое интересное узнали? И как-то изменилась ваша жизнь, ваши приоритеты, может быть, ваши планы на будущее после того, как вот вы так глубоко занялись этой темой? Если честно, сейчас планов на будущее я до сих пор не сильно определился, но я хочу пойти в инженерное дело, полагаю. Я не знаю, что можно назвать самым таким интересным исследованием или открытием на смене. Все было интересно, безусловно. А вы где планируете вот дальше наукой заниматься? В Якутии, в России или, может быть, как-то другие у вас такие траектории? Планирую поступить в центральный вуз и остаться в нашей стране. Замечательно. Но инженерное как раз направление исследования, да, это очень важная часть, где человек может, да, так сказать, что-то сделать своими руками. И во время своего вот как раз своей работы он и познает, да, инженерные всякие навыки, да, и новые знания получает. Это получается работа чисто практическая очень, и нужен большой опыт, да, работы, и это всегда интересно. Потому что вы не знаете, к чему вы придете, да, так сказать, какие у вас будут результаты. Все нужно делать руками, очень аккуратно. И обычно у нас ребята очень этим заинтересованы, интересуются очень, да, и поступают в хорошие университеты. Да. Ну, даже сомнений нет. Когда приходят в студию, хочется спросить что-то умное, но не знаю что. Вот какой вопрос вы бы хотели, чтобы я вам задала? Вот на какой вопрос вы бы хотели ответить? Вот вопрос каждому из вас. Можете прямо вот сказать, что было бы интересно для вас рассказать? Я вот могу сказать, что, например, Кирилл уже 2-й год, да, в этой смене. Да, верно. Да, и за год он сделал очень большой такой прорыв, да, так сказать, что он как раз удивил всех, да, нас, например, да, своим уровнем программирования, да, показал, как это можно сделать, да, так сказать, как можно научиться очень хорошо, да, так сказать, обстоятельно вести эту работу, потому что на самом-то деле быть программистом это тоже очень сложно, потому что всегда есть ошибки, их очень много, и надо много упорно работать. Вот как раз вот такой 2 ночи труженик, не спал человек, ну, да. Не только, да, он всю, как говорится, целый год этому стремился, шел, работал, читал много, да, так сказать. Поэтому можно сказать, что он, например, удивил всех участников, особенно наших партнеров, которые приехали из Красноярского университета Решетнева. Это такой известный сибирский технологический университет, который как раз связан с космическим ракетостроением и спутникостроением на самом-то деле, да, так сказать, фактически 80% всех советских, российских спутников сделано с помощью вот как раз исследователей, ученых из этого университета, да, из концерна Решетнева. Да, и вот команда из Сибирского государственного университета, с которой мы работаем, у них имеются 2 уже настоящих спутника, которые летают у нас по орбите, и планируется 3-й аппарат, который, ну, точно не могу сказать, как это планируется запускать. То есть мы у них перенимаем опыт, они у нас перенимают опыт. То есть у нас очень тесное сотрудничество с Сибирским государственным и с гонконгским. С гонконгскими, да, детьми из Академии талантов Гонконга.
Да. Они приезжают сюда тоже учиться? Они приезжают на наши смены, и мы считаем, что в следующем году тоже во время вот нашей космомании, да, будут участники из Гонконга. Дело в том, что когда они в прошлом году были и запустили стратосферный как раз вот зонд, и это для них считается очень тоже важным событием, потому что это, оказывается, впервые китайские школьники смогли запустить, ну, с помощью нас, участвовать в запуске стратосферного зонда. И это было отмечено в Китае с большим количеством публикаций и прочее, и получили даже ребята, значит, поздравления, да, так сказать, от высшего руководства своей страны. И дальше они смогли создать у себя целую лабораторию, ситуационный центр, и также установить там соответствующие, значит, инструменты для наблюдения за спутниками, точно так же, что какие имеются у нас в Малой академии наук, да, так сказать, вы видели, да, как вот мы наблюдаем за спутниками, да, которые летают. Вот Иван может сказать, да, так сказать, вот вы же чем занимались до этого, да, так сказать, и вот интересно было вам работать здесь, в этом проекте. Ну да, вот меня давно вот увлекала физика, астрономия, то есть вот, и поучаствовать в таком проекте я хотел еще с прошлого года, вот когда попал на профильную смену, вот она как раз пересеклась в космонии, хотелось поучаствовать, вот, то, чтобы как бы прикоснуться к космосу, вот самому как-то принять участие в постройке стратостата, вот это вот процесс очень интересный, который требует, ну, многих знаний, умений. И вот как будто строишь буквально вот как космический корабль какой-то, ты запускаешь, и вот такие вот ощущения интересные, ждешь, пока он приземлится, собираешь данные, вот очень интересно. Романтика. Да. А наши ученики ездят в Китай, ну, как по обмену опыта? Да, у нас очень большая программа, которую мы запустили с 2017 года, академических обменов, да, Малой академии наук и Академии талантов Гонконга, да. И получается, у нас ребята ездили с целыми классами, школами, да, мы это организовывали, и считаем, что это процесс очень полезный, потому что мы также делали и научные экспедиции, да, так сказать, например, изучение перелетных птиц в Гонконге. Дело в том, что там есть очень хорошие, значит, места, резерваты в болотистых местах Гонконга. На самом-то деле Гонконг — это очень маленькое пространство, да, но в нем 70% территории охраняемо. Да, это фактически реликтовые леса, которые остались еще с пермского периода. Есть там юрские, да, так сказать, интересные даже виды растений, да, все это сохранилось. И что самое интересное, даже стерхи наши, да, залетают в Гонконг, и очень много птиц, большинство, там примерно 1 миллион и больше прилетает из Якутии птиц, да, так сказать, и они зимуют там. Да, им там лучше. И не лучше, а зимой зимуют, а летом они уже весной прилетают обратно в Якутию, потому что они не могут жить без Якутии. Да? Здесь они как раз и обновляют себя, да, так сказать. Они-то здесь вылупляются, новые птенчики появляются, потому что летом можно только в Якутии, да, получается, для птиц получить вот такую возможность. Да. Завтрашний день, Международный день космонавтики, является ли вашим тогда праздником? И как вы этот день проводите, или как накануне вы проводите? Может быть, какие-то мероприятия обязательно посещаете? Да, кто-то может сказать, да, так сказать, интересен вам космическая история. Вчера-то мы провели очень интересное мероприятие, в котором участвовали знаменитые люди, да, так сказать, из Байконура. Дело в том, что завтра как раз и также будет отмечаться, да, 70-летие с момента основания Байконура, да, так сказать, это тоже очень важный такой момент в истории нашей, да, так сказать. Вчера как раз мы делали ВКС, это по видеосвязи. У нас было совещание, да, так сказать, такое интересное восточного отделения Космической академии. Вот мы члены Космической академии, на самом-то деле, да, так сказать, и у нас такое было хорошее мероприятие, в котором участвовали летчик-космонавт Крикалев, который стал заместителем руководителя Роскосмоса, да, и он нас всех поздравил, да, так сказать, особенно вот молодых юных исследователей с их большими успехами, которые делают в области изучения космоса, чему мы очень благодарны. С нами был, значит, знаменитый исследователь тоже, да, так сказать, организатор космического движения Чмаров, да, Константин Иванович. Очень интересно было, да, вчера мы, так сказать, увидели во всем, разговаривали с представителями. Слушала бы вас вечно, но время наше заканчивается. Я благодарю вас за то, что вы сегодня были в нашей студии.
Юрий Гагарин, первый человек, полетевший в космос. Пусть ваши имена останутся также в истории, вы в какой-то своей сфере будете обязательно первыми. Дорогие друзья, короткие 4 минуты и вернемся в нашу студию. Дорогие друзья, уважаемые радиослушатели и телезрители, мы продолжаем. В нашей студии гость, невропатолог высшей категории Юлия Хабарова. Юлия Ильинична, здравствуйте. Добрый день, дорогие слушатели, телезрители. Еще к регалиям добавить, что вы работаете научный центр, да? Я работаю заведующим неврологического отделения клиники Якутского научного центра, Центра нейродегенеративных заболеваний. Спасибо большое, что вы мне помогли. Я бы со словом последним не справилась. И сегодня мы выходим прямо день в день. Сегодня Международный день борьбы с болезнью Паркинсона. Давайте начнем наш разговор с того, что это за болезнь, чем этот день ознаменован и как обычно он проходит. Сегодня, 11 апреля, по инициативе Всемирной организации здравоохранения, этот день был признан Днем борьбы с болезнью Паркинсона. Значит, это связано с тем, что 11 апреля 1755 года, немножко предыстория, да, английский врач Джеймс Паркинсон, значит, впервые исследовал 6 случаев людей с двигательными нарушениями и описал свою монографию «Эссе о дрожательном параличе». Значит, и посвятив свое исследование и изучение, он пытался найти причину этого заболевания, да, и в честь этого врача была названа вот эта болезнь именно Паркинсона. Паркинсона, правильно, да? Можно Паркинсона, можно Паркинсона. Ага, хорошо. А причина-то все-таки была найдена? Причины, к сожалению, нет. И до настоящего времени мы в поиске. Да вы что? Никак нельзя, значит, себя как-то вот профилактировать, уберечь, то есть в такой свободном течении ты находишься, как Бог даст, выходит. Ну, дело в том, что есть, конечно, известны факторы риска, приводящие к болезни Паркинсона, но некоторые вот генетические аспекты, да, вот причин именно вот этого заболевания пока на изучении. Идут множественные исследования, изучения во всем мире, да, и, естественно, у нас цель у врачей, у ученых, да, совместная цель одинаковая, достичь, найти причину заболевания, да, именно в генетическом плане, и найти полные лекарства для полного излечения этого недуга. Это такая максимальная глобальная цель. А вот вы сказали про группы риска. Какие все-таки группы риска, возрастные, социальные? Это образ жизни или это все-таки возраст? Но болезнь Паркинсона, она сама по себе возрастзависимое заболевание относится. Это примерно где-то 85% составляют возрастные пожилые люди. А молодой возраст где-то 20-25% всего. Это много, 20-25%. Ну, примерно, да. Но большинство это пожилой возраст, да, группы риска. И такие факторы риска, значит, это токсические вещества, да, то есть работники, связанные именно вот с такими веществами, да, которые непосредственно работают в каких-то заводах, фабриках, да, непосредственно связанные или вдыханием токсических веществ, да, парами, или же непосредственно там, возможно, там употребление каких-то токсических веществ, да. Также к причинам, к факторам, то есть риска могут служить травмы головного мозга, как отдаленные последствия, да, травм головного мозга. То есть они любое могут сотрясение, да, может повлиять? Ну, не любое, но возможно. Возможные факторы, да. Но травмы, если есть у человека травмы головного мозга, то, естественно, отдаленные последствия, они какие-то могут быть.
Поэтому непосредственно уже с возрастом человек должен проходить динамическое наблюдение, да, у всех специалистов. Если тем более есть какие-то жалобы, да, если в анамнезе были травмы головы, да. А что нужно сделать? Какое нужно обследование пройти, чтобы вот понять, что у тебя с головой все в порядке, что нет никаких там очагов, которые могут навредить? Ну, если вас ничего не беспокоит, да, на самом деле, то просто так идти и проходить обследование тоже как бы именно у невролога, да, я имею в виду, не стоит. Значит, должны быть какие-то симптомы, да, например, сильные головные боли, да, ну, скажем, замедленность действий, да, это первые симптомы болезни Паркинсона, да, человек замедляется. Потом, значит, неловкость рук появляется, да, при движении, при мелкой моторике, как такой дискомфорт, скованности в руках, в ногах может быть. Также может быть дрожание, может быть мелкое, может быть с большой амплитудой, да. Но это развитие имеется в виду. Это первые признаки болезни Паркинсона. Это все вместе или что-то по Нет, отдельности? Нет, что-то по отдельности. Это первые звоночки, когда нужно идти к неврологу. Вот. И когда человек приходит к неврологу, если у него вот такие вот симптомы он заметил, то тогда что? Ну, тогда надо проходить обследование у невролога. И уже после для обследования... уточнения диагноза. И после обследования, после осмотра невролог уже может поставить тот или иной диагноз, да, и уже назначить лечение. Я в вашем статусе увидела, что вы сегодня сделали статус, что сегодня именно такой день, Международный день борьбы с болезнью Паркинсона, и там была такая строчка, что может помочь тепло близких людей, чтобы этой болезни не случилось, или во время этой болезни необходимо более внимательно относиться к близкому человеку, и как теплый круг может ему помочь, если такое уже случилось, даже если это просто первые симптомы. Да, конечно. Любое заболевание, и тем более болезнь Паркинсона, да, это когда выставляется диагноз, это стресс для каждого человека, да, и, естественно, окружение близких, родных людей, оно помогает им преодолеть этот недуг, и от близких, родных требуется поддержка именно в психологическом плане. А как это правильно сделать? Поднимать. Значит, такие пациенты в основном уходят в тревогу, стресс, переживания, да, за свое будущее. Это естественный процесс, реакция на любую болезнь, на любое заболевание. Поэтому поддержка в психологическом плане, понимая их, да, значит, поддерживая в психологическом плане, если человек не может сам психологически помочь своему близкому, да, то обращаться можно еще к клиническим психологам, чтобы вместе побороть вот этот психологический барьер. То есть у человека должно меняться все, когда слышит диагноз тот или иной, да, то есть мировоззрение может поменяться, поэтому обязательно нужна первым делом психологическая помощь. А что в жизни вот болящего изменится? Что он уже, вот как, насколько меняется его распорядок дня? Что необходимо ему становится, что выходит на первый план? Ну, кроме того, что близкие будут поддерживать и внимательно относиться. Ну, тут, вы знаете, да, значит, скажу, что в принципе, не надо бояться, что это вообще болезнь Паркинсона, это не приговор на самом деле, да, это сейчас на данный момент есть альтернативные лекарственные препараты, которым можно улучшить качество жизни, что тем мы и занимаемся, да, в нашем отделении. То есть мы подбираем препараты. Если грамотно подходить к этим лекарственным противопаркинсоническим препаратам, в принципе, да, то ремиссия будет длительной. Поэтому отчаиваться не надо, надо и жить и
при этом заболевании именно нужно заниматься лечебной физкультурой. Позитивный настрой, потому что наши эмоции выделяют дофамин дополнительный, а болезнь Паркинсона мы знаем, что это снижение количества дофамина, да, что приводит к замедлению действий, к замедлению мышления, различным двигательным нарушениям. Да. Поэтому обязательно мотивация к жизни, заниматься любимым делом, значит, и лечебная физкультура в виде сканди, ходьба, да, это не обязательно бегать где-то в зале, да, это можно, если частный дом, выйти на улицу и почистить снег. Ну, просто мы говорим о людях пожилого возраста, они уже могут не мочь, любая физическая нагрузка, даже просто встать и пойти, для них уже может быть проблемой, то есть вот какую-то зарядку делать, это уже для них может, ну, для некоторых из них может быть невозможно в силу других хронических заболеваний. А скажите, вот еще Паркинсона путают с Альцгеймером. Это насколько разные заболевания, или они прям в корне разные? Ну, болезнь Паркинсона и болезнь Альцгеймера, они оба относятся к нейродегенеративным заболеваниям, да? То есть механизм развития немножко одинаковый, но разница в симптомах. То есть получается болезнь Паркинсона, если начинается, скажем, клинически, мы видим замедление, да, значит, дрожание или скованность движения, застывание, то при болезни Альцгеймера такого не будет. Мы будем замечать, наоборот, возможно, замедление мышления будет при Альцгеймере, да, но мы будем замечать в плане того, что если это наш родственник, то мы будем замечать, что она часто, например, начала забывать, да, то, что должна делать, да. Значит, в магазин идет, забывает определенные продукты, значит, забывает покупать, да. Это, то, что у всех вообще сплошь нет, и рядом. у всех есть, но тем не менее мы должны быть, значит, внимательны и быть начеку, да, потому что, скажем, начальной стадии Альцгеймера именно так и начинается. К нам обращаются обычно, когда она запускается глубже. То есть уже человек начинает терять навыки занятий, например, к любимым хобби или там занятиям. Время упускают, да, немножко? Да, и в это время, конечно, упускается время. Альцгеймер, конечно, в начальной стадии есть, скажем, шанс пролонгировать данное состояние, то есть продлить, да, тот промежуток, который сохранил бы вот это состояние в настоящем времени. То есть мы назначаем определенный препарат, который как бы останавливает прогрессирование хотя бы немножко, да, и идет пролонгация. А если нет лечения, то оно очень в быстром темпе идет процесс, да, нейродегенерации головного мозга. Спасибо, Юлия Ильинична. Я хочу буквально на пару минут немножко отойти от нашей узкой темы, но ни в коем случае от общей не отходить, которая про здоровье. И сказать следующее. В нашем городе есть гериатрический центр. Это центр, где помогают пожилым людям пожилого гериатрического возраста, помогают обследоваться, получить какое-то лечение. И в эти дни в этом центре проходит обследование моя мама, Савинова Людмила Михайловна. Мамочка, я передаю тебе огромный привет, желаю тебе здоровья, хороших новостей, хорошего настроения. И у мамы появилась новая подруга в эти дни, это Альбина Ивановна Долгинова. Альбина Ивановна, тоже вам желаю здоровья, благодарю за поддержку, которую вы оказываете моей маме. И там очень много людей пожилого возраста, которые есть холл, которые выходят в холл, садятся на кресло, на стулья, кто-то сам приходит, кто-то с помощью медсестер, санитарок и смотрят телевизор. Не особо, конечно же, там много развлечений. И смотрят нашу передачу. Поэтому всем большое спасибо за внимание, всем здоровья, и пусть настроение будет хорошее, пусть помогут врачи как-то окрепнуть
и замедлить процесс какой-то хронической болезни. И, конечно, я не могу не поблагодарить весь медицинский персонал гериатрического центра, всех врачей, всех медсестер, всех санитарок. Труд, конечно, у вас очень тяжелый физически. Когда маму оформляла в приемный покой, я видела, как девочки, медсестры, они с этими колясками так умело управляются, хотя это очень тяжело, эту коляску и настроить, и подвинуть, и развернуть. И низкий поклон вам за вашу работу, и охранникам большое спасибо, что передаете передачи нашим мамам, бабушкам. И, конечно, огромное спасибо лечащему врачу моей мамы, Майе Васильевне Мазиной. Благодарю вас, будем вместе беречь мою маму. Они встречались уже во время ковида, и Майя Васильевна тоже курировала. Большое вам спасибо, и всем хочется пожелать здоровья, отличный тост. Ну, а мы продолжим, у нас остается не так много времени. И, наверное, мой вопрос еще будет про статистику, насколько часто вот в Якутске, в нашем городе встречается вот это заболевание Паркинсона. Большой ли процент именно вот для Якутска и для Якутии? И верите ли вы в психосоматические причины этой болезни? Значит, по статистике скажу, за 2024 год где-то по республике Саха-Якутия примерно было где-то около, ну примерно, да, около 450 случаев. А насчет психосоматики, значит... 450 случаев за год? Нет, ну это вот в регистре, который вообще... Нет, это не за год, вы не поняли, это вообще у нас ведется регистр по болезни Паркинсона, да, это в клинике СФФУ, и у нас общий регистр по республике Саха-Якутия, и там вот примерная численность где-то так. Это по всей республике? Это по всей республике, да. Значит, психосоматика. Психосоматика. Значит, по поводу психосоматики, конечно, есть такое, я верю, значит, но, к сожалению, даже не к сожалению, но скажу конкретно, что психосоматическим причинам болезни Паркинсона не относится. Но вы но имеются причины, да, причины не относятся к психосоматике. Да. Но вы как врач, как медик, как человек науки, вы, наверное, не очень, да, вот психосоматику рассматриваете относительно вообще болезней, или все-таки, потому что я слышала, что сейчас врачи даже говорят, сначала идите там к психологу, к психотерапевту, к психиатру, а потом вернитесь ко мне и посмотрим. Ну, мы сильно психосоматическими заболеваниями не занимаемся. У нас цель в основном исследований идут нейродегенеративных заболеваний, таких как болезнь Паркинсона, болезнь Альцгеймера, такие как спинноцеребелярная атаксия, да, их очень много по республике, и наши отделения именно поступают со всей республики. У нас остается уже буквально сколько-то секунд до конца эфира. Я хочу вас поблагодарить за ту информацию, которую мы успели донести до наших слушателей и зрителей. Всем спасибо за внимание, и пусть все будут здоровы.